Доброе утро, Республика, доброе утро, Уфа и доброе утро, зрители канала Башкортостан-24. Сегодняшний день на нашем канале – это день легендарного и любимого и взрослыми, и детьми театра кукол. Вот он за моей спиной. Фасад этого здания, на мой взгляд, уже само произведение искусства. Великолепная мозаика. Посмотрите, герои детских сказок. Ну и, конечно же, эмблема театра кукол. И вот этот петушок, который показывает направление ветра. Сегодня ветер дует в сторону театра кукол, куда каждый из нас приходил с самого детства. Новый театральный сезон начинается с соблюдением всех правил, и дети и взрослые готовы вновь приходить в легендарный театр. Ну а мы сегодня приехали в театр кукол для того, чтобы показать и рассказать вам, каким будет этот новый сезон, непростой, мы об этом тоже говорили, в этом детском театре. Смотрите, афиши говорят о том, что в репертуаре, как всегда, очень много постановок и спектаклей для детей. Это те спектакли, которые в репертуаре театра кукол, Башкирского театра кукол, уже не один год. Это «Дюймовочка», это «Кот в сапогах». Сегодня, кстати, в театре состоится премьера, и, возможно, мы на нее попадем. Ну, а еще мы покажем, как работают артисты, как работают цеха, как происходит вот это чарующее волшебство, которое и называется детский театр кукол, куда приходит уже не одно поколение детей, которые живут в республике. Ну и сегодня мы в их числе. Вперед! Фойе Башкирского театра кукол больше напоминает музей. Посмотрите, вот афиши и куклы, которые напоминают о том, что Советский Союз принимал участие в фестивале в Индии. И среди участников был и наш замечательный театр кукол. Посмотрите, какие афиши, письма благодарности, грамоты и, самое главное, куклы. Вот такой вот музей. Здесь и детские работы. Раньше здесь тоже висели куклы, но вот сегодня по новым правилам их все-таки решили убрать, потому что безопасность взрослых, детей и вообще зрителей во всех театрах сегодня это главная тема. Театральный сезон открыт, но мы уже рассказывали в наших программах про посадку, семейная так называемая, парная и так далее. Все это для того, чтобы мы смогли ходить в театры, в кино, но при этом оставались здоровыми. Ну вот я хорошо помню это фойе, потому что здесь, во-первых, всегда слышен детский смех, когда приходят дети. Здесь в дни новогодних каникул стояла новогодняя елка, и дети, и мы в том числе, водили хороводы. Вот такая красота. Но это действительно, еще раз, возможность познакомиться с историей не только нашего Башкирского театра кукол, но и вообще с историей кукольных театров во всем мире. Вы же понимаете, что она очень глубокая, она интересная. В Италии очень любят театры кукол. В Индии это всегда такой рупор, если хотите, когда невозможно было говорить про политику, в том числе про какие-то проблемы экономические и так далее. Вот с помощью кукол высмеивали. Ну, вообще такое социальное направление в кукольном театре – это знакомая тема. Я хочу вас познакомить с человеком, который в этом театре работает очень давно. Главный художник Башкирского театра кукол Андрей Волков. Андрей, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Доброе утро, спасибо, что вы сегодня встречаете нас здесь. Я все правильно рассказал про то, что всегда во все времена на русских ярмарках, в Италии, в Индии и так далее, вот когда люди не могли что-то рассказать про власть, например, свое недовольство и так далее, с помощью кукол как раз вот социальный аспект всегда был востребован. Ну да, театр кукол считается одним из самых древнейших искусств, потому что театр кукол, он очень тесно связан с шаманизмом, связан с какими-то обрядами, потому что еще древние люди надевали на себя маски, а это уже какие-то элементы театра кукол. Да. И они, конечно же, переходят постепенно к нам. И сейчас мы тоже используем маски, но немножко уже в другом ракурсе. Мы развлекаем зрителей, где-то их каким-то образом
учим чему-то, вот. А куклы это маленькие люди, которые живут и оживают благодаря вам, вашим артистам, конечно же, тем, кто отдает свою душу зрителям. И хорошо, что сегодня в Башкирском театре кукол, ну, во-первых, есть и большой основной зал, в который мы чуть позже отправимся, есть малый зал, есть премьерные спектакли, и это действительно здорово. Не просто было начать этот сезон, вот эти правила, как вы считаете, справитесь? Я думаю, что, во-первых, мы справимся, это обязательно, потому что все-таки мы, несмотря на то, что, так сказать, вот была пандемия, и все артисты находились дома и не могли выходить на сцену перед зрителями, они выходили с помощью наших онлайн-проектов. То есть в театре вашем тоже были онлайн-спектакли, и вот эта тенденция из-за пандемии добралась и до детского театра кукол, я, честно говоря, даже не знал. Конечно, нет, делались интересные проекты, каждый артист записывал свою какую-то часть сказки или чего-то, значит, дома, и потом наши ребята, операторы, звукорежиссеры, они собирали все это в общий один, так сказать, ролик и выдавали нашим зрителям. Здорово. Вот был такой проект. Потом, когда уже мы смогли выйти, так сказать, в театр, выйти на работу, мы продолжали работу над новыми спектаклями. Сейчас у нас премьерный спектакль «Коза Дереза», вот, который вот, недавно было открытие сезона. Мы открылись этим спектаклем. Вот. Сейчас подготовка к следующему спектаклю, о чем поет орнамент. Вот. И дальше уже у нас на горизонте Новый год. Да, и новогодние елки. И новогодние елки. Как мы будем проходить их, пока не знаем, но я думаю, что зрителям будет интересно, и мы справимся с этим. Конечно. Я не случайно сказал в самом начале программы, что я очень хорошо помню, когда в детстве мы приходили в этот театр, здесь же стояла елка, правильно? Конечно. И здесь, я думаю, будет стоять. Да, и будет стоять, и это действительно здорово. 89-й театральный сезон сейчас в Башкирском театре кукол. Я же сказал, что несколько десятков лет, почти 90 лет нашему театру, который еще в 1932 году, насколько я помню, вот был основан тогда, и во время Великой Отечественной войны, кстати, артисты показывали свои номера, свои фрагменты спектаклей, в том числе и для военных. Для того, чтобы... Была специально сделана программа для выездные спектаклей. Чтобы подбодрить, поддержать дух военнослужащих во время войны. Наши артисты на Карельском фронте выступали перед войнами. Да, сначала здесь была только русская группа, вот с 1932 года, но потом основательница театра пригласила... Мария Елгаштина. Да, она пригласила свою подругу из местного башкирского театра, и таким образом в репертуаре тогда еще, в далекие годы, появились спектакли и на башкирском языке. Да, Андрей, ну вот куклы просто, я так понимаю, что вот две эти витрины не случайно здесь, видимо, у этих кукол какая-то особая история. Давайте посмотрим. Ну вот из какого спектакля кукла с саксофоном? Посмотрите, какой стиляга, модные очки, перстень с красным рубином, какая певица, да, спектакль для взрослых. А это? Ну, это куклы-марионетки, вот, были специально сделаны для концертных номеров. Так. Вот, чтобы можно было на каких-то мероприятиях или на каких-то, так сказать, небольших закрытых или открытых площадках вот, выступать вот с этими марионетками. Вот. То есть полноценного спектакля как такового не было, а вот были небольшие, так сказать, эстрадные номера, в которых участвовала певица, вот, саксофонист. Это вот небольшая копия Луи Армстронга. Да, да. Ну, я думаю, что многие узнали, что вот с красной бабочкой это Луи Армстронг. Да. Давайте посмотрим здесь. Это замечательные медведи. Это такая уже русская классика, наверное, силач. Да, это примерно то же самое. Это тоже программа, только цирковая. Да. Здесь был силач, который подымал, значит, это самое, гирю. Вот это были медведи-акробаты,
которые делали сайты разные, себя. да. Вот. И такой печальный клоун, который жонглировал шариками. Андрей, поправьте меня, если я ошибаюсь, но мне кажется, что несколько лет назад, может быть 10-15, вот как раз такие номера с использованием кукол-марионеток, они чаще всего появлялись в «Голубом огоньке», в каких-то телевизионных проектах федеральных каналов и так далее. Сегодня немножко угас этот интерес, или я не прав? Ну, я не знаю, все-таки театр кукол и кукольники — это немножко такая особая, скажем, каста, что ли. Согласен. Да, потому что у них вот дружба между театрами, ну, очень тесная. Вот. И поэтому, ну, я не знаю, может быть, поэтому не так часто их действительно приглашают на какие-то мероприятия. Вот. И вот таких асов, кукольников, профессионалов, конечно, не так много вот, в стране. Вот. И я должен сказать, что в нашем театре работает один из самых легендарных кукольников страны, так можно сказать. Айрат Ахмедшин, который является народным артистом Российской Федерации. В общем-то, на сегодняшний день, по-моему, это единственный из артистов-кукольников, которые действительно народные артисты России. Андрей, я благодарю за то, что вы нас встретили здесь, дали вводную зрителям канала «Башкортостан-24». Я, в свою очередь, хочу пожелать вам и вашим коллегам, вашим артистам, чтобы этот сезон прошел спокойно, чтобы вы сохранили здоровье, чтобы сохранили здоровье зрителей и зрительский интерес. На мой взгляд, это самое важное, чтобы все спектакли заявленные были в репертуаре, и чтобы зрители, даже если их будет меньше в зале, они также тепло аплодировали и встречали ваши спектакли. Большое спасибо. Мы приглашаем всех в наш театр на наши спектакли. Спасибо. Ну что ж, друзья, сегодняшнее утро мы проводим здесь, в Башкирском театре кукол, легендарном, не побоюсь этого слова, и отправляемся дальше. А это большой зал здесь, в Башкирском театре кукол. Нужно говорить как можно тише, потому что артисты репетируют, или это называется читка нового спектакля, который появится в репертуаре. Диана, доброе утро. Здравствуйте. Расскажите про спектакль, который должен появиться в репертуаре театра. На самом деле спектакль «1001 ночь» для взрослых категории 16+. Мы его уже выпустили в 2017 году. Его поставили золотомасочная команда Алевтина Торик и Петр Васильев из Санкт-Петербурга. Вот. А какое-то время его не было в репертуаре, и теперь мы заново вводим его с обновленным составом артистов. Вводим новых артистов, своего рода новая редакция спектакля. Понятно. А в чем особенность этого спектакля? Потому что он, во-первых, для взрослых, да. А во-вторых... Мы впервые спустя 30 лет поставили спектакль для взрослых. Это большая, важная часть. В нем, как я уже говорила, его поставили золотомасочная звездная команда из Санкт-Петербурга. Там передан восточный колорит, много юмора, много таких необычных вещей, пикантных, превращений. Да? Да. Угу. Ну, скажите, на этот спектакль могут прийти подростки от 16 лет и взрослые. А вообще да. Взрослые часто приходят в кукольный театр? Взрослые приходят в спектакль зритель. Не так часто. Для этого мы ставим спектакли для взрослых, чтобы они приходили к нам. Ну что ж, тогда удачи вам и удачи вашим талантливым, замечательным Спасибо. артистам. Посмотрите, в репертуаре нашего театра есть спектакли, в том числе и для взрослых. Вот работа над одним из них продолжается.
Сегодня в самом начале программы я пообещал вас познакомить с настоящими звездами башкирского нашего замечательного театра кукол. Ольга Юрьевна одна из них. Как видите, у нее прекрасное утреннее настроение сегодня. Кто или что вам может испортить настроение перед спектаклем? И передается ли ваше настроение вашим куклам, например? Если вы вдруг в плохом настроении, то как реагируют на это ваши куклы? Нет, когда плохое настроение, мы ни в коем случае свое личное не передаем кукле, потому что рука и наше настроение передастся кукле, и она будет не в образе. А испортить мне настроение может неорганизованность, недисциплинированность артистов, но или там работников сцены. Да, это, к сожалению, бывает. Ну вы такая жесткая, да, звезда? Можете так приложить артиста или работника сцены, что взглядом, достаточно взглядом? Да? Да. Хорошо, вот по поводу взглядов. Вы же видите взгляды зрителей. Вот взгляд взрослого зрителя от ребенка отличается? Ну, как правило, мы взгляда не видим. Вот у нас, когда мы смотрим в зал, это вот, знаете, такое, как черная дыра. Но мы их слышим и чувствуем. Вот. Как вот это устанавливается, этот контакт? Ой, ну это же мистика, это же неуловимо. Это вот засмеялись, пошумели там что-то. И сразу передается тебе, и ты хочешь еще больше порадовать детей или взрослых. И это вот ниточка, иголочка, это передается от нас к ним и наоборот. Вот пружинка такая. Вот. Это дорого стоит. И мы все испытали счастье, когда мы после большого перерыва услышали опять дыхание зала, но это непередаваемо, конечно. Ну вот на самом деле ваши коллеги во всех театрах без исключения говорят, что вот эта пандемия, эти несколько месяцев без зрителей, без репетиций, без театра, без гримерки, без костюмов, без кукол были чрезвычайно сложными. Вы вот как справлялись? Чем занимались это время? Выглядите хорошо, то есть дома не сидели, да? Нет, мы сидели дома, но мы писали сказки онлайн. У нас такой проект. Потом мастер-класс выпускали наши девочки, показывали, как делать кукол. И с этими куклами делали спектакли для мамочек, которые сидят дома с детишками. Там были у нас вот эти проекты. То есть мы сидели дома. Каждый сам себе режиссер, сам себе оператор. Наши домашние были вовлечены. Моя дочка, например, говорит: мама, опять. Она держалась, значит, там на телефоне. Все задействованы были домашние, да? Понятно. Да. Мы занимались вот съемками сказок. Потом у нас, это когда нам уже разрешили посетить театр, переродилось в такие, мы такую телестудию свою сделали, мы выпускали сказки, уже такие, как телевизионные фильмы. Нам нравилось, вот мы... Ну видите, нет худа без добра, вот так говорят, и в очередной раз мы смогли в этом убедиться. А в двух словах о проекте «Сказки на ночь». Ну вот родился благодаря вот этим обстоятельствам, да? Вот опять, и сейчас он у нас продолжается. Вот у нас уже много записано материала, и пока, конечно, у нас вот не можем мы каждый день писать новую сказку, как было. Премьеры у нас бывают теперь только раз в неделю, потому что мы сейчас заняты, конечно, здесь. Но не хотелось бы бросать вот эти сказки на ночь. Нам писали наши телезрители уже. Мы без ваших сказок не засыпаем. Такие были отзывы хорошие. Ну, приятно, что мы и здесь смогли выкрутиться и работать на полную. Да. Ну, видите, так что прорвемся в любом случае. Да, театр кукол точно. Ой. Не звонит колокольчик? Я только хотел сказать, что зрители она ждут. делает вот так вот, а звенит другой, изображает. Вот так вот, понятно. Это Каза Дереза из нашего нового спектакля. Я его поставила как режиссер, играю как артистка ее же. Вот. И колокольчик это она надевает в конце, потому что вначале она не хотела идти в стадо, не хотела надевать этот символ оков, свободы она очень любила. А в конце смеяется и говорит: ну, хорошо, я пойду в стадо. Ну, во-первых, вас еще и с режиссерским дебютом, правильно? Ну, это не дебют, это... В этом сезоне. С режиссерским дебютом нового 89-го сезона. Вот да, так. Открыли мы вот спектаклем новым, да, мы молодцы. Хорошо. Ну, давайте, раз уж вы режиссер, и вы в хорошем настроении, можем позволить открыть, да? Просто зрители вот еще 2 минуты. Это другой спектакль, да. это сейчас. Нет, просто вот кто там за кулисами. Ребят, выходите, пожалуйста. Всегда было интересно заглянуть, да? А я сейчас опять выйду. Да, давайте, а вы пока проходите сюда. Вот посмотрите, 2 взрослых человека укрылись за вот таким нарисованным забором. Вот потому что сейчас подготовка идет
к спектаклю. Вот такие персонажи вот. Ой, посмотрите, это гуси, да? Да, это гуси. Праздник гуся же впереди, кстати. Да. Такие гуси. Как его зовут? Ну и гусь, и гусь. Ага. Номер один. Так, а вы кто? Гость номер 2. Понятно, хорошо. Ну вот это малая сцена, такая камерная, да, Ольга Юрьевна, я бы сказал? Да. Малая, даже неправильно, камерная сцена театра, где очень скоро начнется один из спектаклей. «Гуси-лебеди» это поставила наша актриса Татьяна Кузьменко. Вот у нее дебют режиссерский. И это тоже будет премьера в нашем новом сезоне. Сейчас придут первые зрители. Еще не видели этот спектакль, только была сдача до пандемии. И мы волнуемся, мы готовимся. О! Да, конечно. Это вот Что вы делаете, когда волнуете? Держите кулаки или что, какие-то же есть? текст повторяем, нет. Нет, Кроме не вас его собираемся. никто не знает, так что если даже перепутаете... А партнеры Ах, ну да. глазом-то стрельнут, скажут, как Многие так? же считают, что, понимаете, можно сценарий держать в руке, куклу на второй руке и читать. Это ошибка. У нас Вот. таких нет. Нет, это неправда. Это миф, Миф. который мы сегодня можем развеять. Вот Нет, не это зря невозможно. приехали в театр кукол сегодня. Нет. Текст должен Текст от зубов отлетать, Да. через сердце проходить. через сердце проходить обязательно. Если пустой текст говорить, кукла будет мертва. Мы, моя душа, моя рука, это все душа куклы. Я вот как Бог человека оживлял, вдувал дух, так и мы вот вдуваем вот эту душу в куклу. А если я мертвая, если я пришла с семейными какими, ну все же люди. Все моментально должно исчезнуть. Все, коза так коза, гусь так гусь, медведь, как вот Артак Рамыч покажет сейчас, это медведь. То есть все, и мы живем вот этим образом 45 минут. А с куклами разговариваете со своими, там здороваетесь, когда Я приходите? да. Да, я целую, я понимаю, вот. Ну, никто не видит, конечно, надо подумать, что это такое. Нет, перед спектаклем, да, вот лично я, да, А обязательно. потом благодарите, наверное, да, после спектакля? Ну, я люблю своих персонажей, потому что и проверить нужно, не поломали. Что-то вот может поломаться при переноске. Ну, куклы, хрупкие они у нас, мы очень бережно к ним относимся. Это же наш инструмент, как у скрипача скрипка. Да. Поэтому он же тоже ее и... И ведь тоже руками делаю, что Да. скрипку, что Инструмент, куклу. да. Вообще мы счастливые люди, кто работает в театре кукол. Ой, ну я вас поздравляю с началом сезона. Спасибо. Да? Берегите себя, здоровье, и чтобы вот эта связь, про которую мы в самом начале разговора сказали, Да. не прерывалась никогда, и чтобы вам никто настроение своей недисциплинированностью и неорганизованностью не портил. Спасибо большое. Все, Ольга Юрьевна, счастливо, пока, Спасибо. до свидания, До свидания. удачи вам. Утро Башкортостана продолжается. Мы в легендарном башкирском театре кукол. Легендарный артист Айрат Кырач. Здравствуйте, доброе Здравствуйте, утро. здравствуйте. Народный артист России. Вот на самом деле мне любопытно узнать, насколько сложно получить вот это самое главное, возможно, звание в нашей стране для артиста, человеку, кукольному артисту, кукольнику, как принято говорить. Ну, что бы я сейчас не сказал, получится, что я сам себя хвалю, но это просто в данный момент, когда у нас теперь не Советский Союз, а Россия, это самое главное звание вообще. Да. При Советском Союзе народный артист СССР у нас был только Сергей Владимирович Образцов. Понимаете, Один, легендарный театр единственный. Образцова, кукольный в Москве, вот с этим фасадом движущихся кукол, я думаю, что все знают, и взрослые дети. Только Образцову дали это звание. и вам. Народный СССР Да. нет. А народный РСФСР в то время было только 5 человек при СССР. Да. А потом, когда СССР распался, старики ушли из жизни там. Трое было в Образцовском театре. Зиновий Герд, Самодур, Спиранский, вот. Ренц, еще кто-то, Кукушкин, по-моему, или Королев в Питере. Ну и вот, и как считают вот театроведы и критики, говорят, что уже вот когда Российской Федерацией стала, и в 2004 году указом Путина, значит, мне одному
из первых вот, было присвоено это звание. То есть вы уже 16 лет народный артист России здесь, в Башкирии. Да, да. Нет, вы на самом деле не скромничаете, потому что я представляю, что здесь проси, не проси, здесь столько кругов нужно пройти. Тут народного артиста Башкортостана-то получить очень сложно. Знаете, они там, артисты бедные, пороги обивают в Минкульте. А такое звание народного артиста России получить, это действительно заслуженно. То есть там, знаешь, с медом и с козылыком не приедешь за званием. Здесь Вот, нужно да. действительно иметь талант, иметь любовь зрителей и, естественно, опыт. Сколько вы в театре? 55 лет будет вот через 3 месяца. Слушайте, вы так хорошо выглядите, молодо. Про дирижеров говорят, что у них сердечная мышца такая натренированная, и они долгожители, потому что вот палочкой машут, там Спивакова сколько уже прекрасно выглядит. Вы то же самое, что ли, про кукол? Если 55 лет в театре, вы в великолепной физической форме, репетиции, онлайн-спектакли, бегаете с этажа на этаж с детьми. Или это, может быть, говорят, что с детьми, когда с молодежью вот передается вот этот задор, энергия? Ну, конечно, передается, да, но мне очень часто задают такой вопрос, как так, неужели вам там 71 год и вы 55 лет? Так... А я говорю, ну я же работаю с куклами, Так. вот, всю свою, так сказать, душу отдаю через куклу детям, а кукла, говорю, она не стареет, она просто ломается и технически приходит в негодность, а внешне же она не стареется, Да. она же скульптура, ее как слепили, так она и выглядит. И вот, наверное, это передалось мне. Конечно, возраст, внутренние органы какие-то стареют, все-таки возраст, а внешне вот, да черт его знает. Главное, чтобы почему душа так. не старела. В том-то и дело, что душа Да? у меня молодая, вот. Молодость не имеет возраста, я всегда говорю. Давайте Да. поговорим про спектакли. Какой у вас самый любимый в репертуаре нашего театра? Ну, все любимые спектакли, которые, так сказать, театру славу принесли, в том числе и мне, поскольку я, вот вы же говорите, звание-то дали не просто так, а еще и за старый багаж того репертуара, который у нас был. Тот репертуар, конечно, воспитал меня как актера, понимаете? «Не бросай огонь», «Прометей», «Божественная комедия», «Коня диктатору», где я играл там главной роли диктатора. Ну, это вот, такой вот. золотой фонд нашего Да, театра да, и да, вообще, да, «Белый башкирского пароход», театра в целом. Да, да, да. И эти спектакли, конечно, одни из любимых, которые славу театру принесли. Мы, как артисты, на этом репертуаре выросли. Вот. Но они в прошлом остались. Конечно, я их переигрываю во сне. Во сне часто даже слезы пускаю. Вот. А сейчас у меня любимые очень много спектаклей. Вот. Ну, они немножко другого характера, другого плана. Вот. Ну, вот один из самых любимых моих спектаклей на сегодняшний день. Это, знаете что? Это вот это самое «Волшебник изумрудного города», где я играю Гудвина. Да. Почему он мой любимый? Потому что там я Гудвина играю, он перевоплощается в 3 образа. Так. И он по спектаклю сделан так, что он, в финале он говорит, что я был артистом театра, но началась буря, я летал на воздушном шаре, и шар принес меня сюда. И вот он все вот эти образы переиграл там в лесу, которые ему не давали играть в театре. Вот. И поэтому я вот эти 3 роли играю, 3 или 4 там, я просто... Ну, такой кайф я получаю, потому что они разные, хотя один тот же человек играет, и образ, так говорит Гудвин, один. Вот он мой любимый. Потом у меня, значит, любимый спектакль, ой, господи, у меня же название, там 200 с лишним названий, вообще в голове крутится. Те, Вот. где вы играли, те, которые вы смотрели, Конечно, помогали, да. советовали и так далее. Более 200 спектаклей. Да. Вот, и там где-то ролей 300, наверное, вот. И эпизоды, там и главные, и средние роли, потому что у нас ведь в кукольном театре помощи делаешь, какая-то птичка или зверюшка там или что-то, а тем более, если там текст какой-то есть, это тоже роль считается. Но это же наша специфика, понимаете? Вот. Значит, ну все спектакли в прошлом, которые, вот этот, значит, спектакль, который я назвал «Волшебник изумрудного города». Мы в город Изумрудный, идем дорогой трудной. Да. Вот, вот «Коза Дереза», новый спектакль. И еще, я знаете, что хочу сказать? Что вот каждый новый спектакль, в котором мне приходится участвовать, да, я всегда, вот как студент, как вот только начинающий артист, понимаете, прохожу все вот эти стадии со всеми молодыми артистами, потому что текст новый, кукловождение, значит, надо приспосабливать, образы новые, вот. А потом, конечно, уже берет опыт, мастерство, и вроде кажется, что вот ты там намного лучше там некоторых, вот.
А так вообще начинаешь просто как вот молодой, только-только. Это не значит, что я сразу взял и давай, там рычаг, там. Это штамп называется. А почему? Мы же играем, вот Ольга сейчас же вам говорила, душу вкладываем свою через куклу. Кукла – это наш инструмент. Вот. И у нас связь вот, сердца, души через руку, через движение, через это, понимаете? Вот. Ну, мы же чужую роль проживаем как свою собственную, как говорил Сергей Владимирович Образцов. Чужую жизнь нужно проиграть как свою собственную. Вот мы вживаемся, перевоплощаемся и передаем это через куклу, через образ. Вот, допустим, последний спектакль «Коза Дереза», ну, медведь. Я, конечно, медведей за все это, ну, не так много сыграл, но животных много играл. Ой, он медведь, он медведь рыбак. Он сидит, рыбачит, там у него тут удилишка на пне сидит, это удочкой бросает, там это, тут коза заходит. Пастись с бабушкой. И коза начинает хулиганить там, ой, это не нравится, естественно, шумит. Этот поворачивает голову, да ты бы не шумела, рыба же этого не любит. Там она, ой, мне то-то не нравится, сейчас кирпич уберите, кирпич мне мешает, значит, это пастись травку. А бабушка говорит, сейчас я уберу кирпич. И там же шум, а этот же корм бросает рыбам. Вот, за удочку. Не шумите. Раз за удочку взялся, ну, чтобы подсекнуть-то. Они опять начинают шуметь. Он говорит, ай, да что вы шумите, рыба же не любит этого. Ну, что вы? Ой, вот кирпич я не могу убрать. Он встает. Ладно, давайте я сам уберу. Идет, значит, кирпич убирает, выбрасывает. Но для того, лишь бы они только не шумели. Он, значит, это угождает им опять. Раз, садится на пень. Опять, хоп, за удочку, понимаете? О, вот. Ну вот видите, я же это, вот то, что я сейчас говорю, я же через куклу это делаю. Понимаете? Потрясающе! Через куклу делаю, понимаете? Вот. И вот несмотря на то, что кукла, она же не имеет, она же скульптура. Можно потрогать? Можно. У нее мимики же нету, мимики нету, а когда вот он говорит в образе органично, зритель, он чувствует, что у него даже меняется там что-то, взгляд и глаза там отменяют. Вот, видите, когда... Вы крутой! Вы настоящий народный артист. Ну и даже не потому, что у вас есть звание народного, а потому что вас любит народ. И вот даже сейчас мы просто влюбились и в вас, и в вашего медведя. Здоровья вам, Спасибо. сил, энергии. Спасибо. И дарите свое искусство и мастерство и зрителям, и передавайте опыт молодым артистам. Они в этом нуждаются. Отдаю опыт. Только они плохо берут его неохотно почему-то. Да что вы! Да, но это очень трудная профессия у нас, трудная. Вы думаете, это мне легко так это самое. Это на самом деле нужно столько опыта иметь, столько отдачи сюда, понимаете? Пока есть возможность, они должны получать этот опыт от вас. Просить и умолять, чтобы вы делились. А вам побольше новых проектов. И готовимся к юбилейному 90-му сезону. Да, конечно, конечно. А я приглашаю, в свою очередь, всех прийти к нам в театр на наши спектакли. Спасибо. Спасибо. Удачи вам. Спасибо большое. Как удачно вы зашли. Здравствуйте, честной народ! Театр кукол к вам идет! Поспешите-ка, ребята, занять лучшие места. Потому что к вам, ребята, сказка добрая пришла. Бога! Так. Народ собирается! А сказка называется Гуси Эмили. «Красота какая! И лес, и пригорки, и небо синее-синее. Ну тише, Иван. Ну, а хочешь, я тебе погребу? Ну давай соску, давай.
Вот таким сказочным было наше сегодняшнее утро в Башкирском государственном театре кукол. Будем считать, что 89-й театральный сезон официально считается открытым. Сегодняшний день на канале Башкортостан-24 – День театра кукол. Поэтому оставайтесь с нами, будет интересно и хорошего всем дня. Еще раз доброе утро!